43-й километр Храпунову. Вы хоть что-нибудь записать успели? Ну вот, пока и довольна с вас. А в петушках я обещаю поделиться с вами секретом иорданских струй, если доберусь живым, если милостив Бог. А теперь давайте подумаем с вами вместе, что бы мне сейчас выпить, какую комбинацию я могу создать из этой вшивоты, что осталось в моем чемоданчике. Поцелуй тети Клавы? Пожалуй, что да. Из моего чемоданчика никаких других поцелуев не выжмешь, кроме первого поцелуя и поцелуя тети Клавы. Объяснить вам, что значит поцелуй? А поцелуй значит смешанное в пропорции пополам на пополам любое красное вино с любой водкой. Допустим, сухое виноградное вино плюс перцовка или кубанское. Это первый поцелуй. Смесь самогона с 33-м портвейном – это поцелуй насильно данный. Или проще – поцелуй без любви. Или еще проще – Инесса Арманд. Да, мало ли разных поцелуев. Чтобы не так тошнило от всех этих поцелуев, к ним надо привыкнуть с детства. У меня в чемоданчике есть кубанское, но нет сухого виноградного вина. Значит, и первый поцелуй исключен для меня. Я могу только грезить о нем, но у меня в чемоданчике есть 1,5 четвертинки российской и розовая крепкая за рубь 37. А их совокупность и дает вам поцелуй тети Клавы. Согласен с вами, он невзрачен по вкусовым качествам, он в высшей степени тошнотворен, им уместнее поливать фикус, чем пить его из горлышка, согласен. Но что же делать, если нет сухого вина, если нет даже фикуса? Приходится пить поцелуй тети Клавы. Я пошел в вагон, чтобы слить мое дерьмо в поцелуй. О, как давно я здесь не был, с тех пор, как выпил в Никольском. На меня, как и в прошлый раз, глядела десятками глаз больших, на все готовых, выползающих из орбит, глядела на меня в глаза моя родина, выползшая из орбит, на все готовая и большая. Тогда, после 150 грамм российской, мне нравились эти глаза. Теперь, после 500 кубанской, я был влюблен в эти глаза, влюблен как безумец. Я чуть покачнулся, входя в вагон, но прошел к своей лавочке совершенно независимо и на всякий случай чуть-чуть улыбаясь. Подошел и остолбенел. Где моя четвертинка российской? Где та самая четвертинка, которую я у серпа и молота только ополовинил? От самого серпа и молота она стояла у чемоданчика, в ней оставалось почти 100 грамм. Где же она теперь? Я обвел глазами всех. Ни один не сморгнул. Нет, я положительно влюблен и безумен. Когда отлетели ангелы? Они ведь все-таки следили за чемоданчиком, если я отлучался. Когда они от меня отлетели? В районе Кучина? Так, значит, украли между Кучино и 43-м километром. Пока я делился с вами восторгом моего чувства, пока посвящал вас в тайны бытия, меня тем временем лишили поцелуя тети Клавы. В простоте душевной, и я ни разу не заглянул в вагон все это время. Прямо комедия. Но теперь довольно простоты, как сказал драматург Островский, и финита ля комедия. Не всякая простота святая, не всякая комедия божественная. Довольно в мутной воде рыбку ловить. Пора ловить человеков. Но как ловить и кого ловить? Черт знает, в каком жанре я доеду до петушков. От самой Москвы все были философские эссе и мемуары, все были стихотворения в прозе, как у Ивана Тургенева. Теперь начинается
детективная повесть. Я заглянул внутрь чемоданчика. Все ли там на месте? Там все было на месте. Но где же эти 100 грамм? И кого ловить?